أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك يكونوا من المهتدين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Всевышний Аллах по прошествии длительного периода времени подарил Ахмадийской мусульманской общине Франции возможность построить еще одну мечеть. Здесь, в городе Страсбург, имеется большое количество новообращенных мусульман Ахмади из числа непакистанцев. Почти 75% из них являются рожденными не в Пакистане. И по милости Всевышнего Аллаха, они получили развитие в своей искренности и преданности. Всевышний Аллах одарил их возможностью построить здесь мечеть. И теперь они могут больше, чем раньше, развивать свою связь с системой общины. Пусть Всевышний Аллах одарит их такой возможностью. Перевод аята, который я прочитал в начале, следующий. Обживает мечети Аллаха только тот, кто уверовал в Аллаха и в последний день, и выстаивает молитву, и платит закат, и не боится никого, кроме Аллаха. И возможно, что такие будут из числа наставленных. В этом аяте Всевышний Аллах перечислил качества тех, кто строит и оживляет мечети. Они полностью веруют в то, что Всевышний Аллах является источником и властителем всех сил, и все остальные перед Ним являются ничем. Для того, чтобы обрести такую убежденность,
необходимо поклоняться Ему и совершать богослужение. Со своей стороны, Всевышний Аллах умножает веру и убежденность того, кто поклоняется Ему. Затем Всевышний Аллах изрек, что те, кто строит мечети, веруют в последний день, это и есть условия и те качества, которыми должны обладать строители мечети, поскольку вера в последний день обращает наше внимание к богослужению. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая в одном месте о богослужении, которое совершается только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, изрек: вера в будущую жизнь является важнейшей причиной совершения всех благих и добрых деяний. Так как вера в будущую жизнь, делая человека богобоязненным, притягивает его к источнику познания. Истинное же познание невозможно обрести без истинного страха перед Богом и богобоязненности. Так что помните, сомнение относительно будущей жизни подвергает вашу веру опасности. Оно разрушает ваш благополучный конец. Слова «разрушает ваш благополучный конец» означают, что у человека исчезает убежденность и разрушается вера. Поистине молящимися и оживляющими мечети являются те, в сердцах которых отсутствуют сомнения относительно будущей жизни. И ради своего благого исхода они поклоняются Всевышнему Аллаху. Затем в этом аяте Всевышний Аллах говорит о том, что для строителей мечети будет полезным, если они будут выстаивать молитвы. Они обещают строить мечети не на показ этому миру, а напротив, они обещают, что будут оживлять их своими молитвами 5 раз в день. Так что наша обязанность заключается в том, чтобы мы стали из числа тех, кого Всевышний Аллах назвал выстаивающими молитву. Здесь слова «выстаивание молитвы» означают совершение коллективной молитвы. Затем в этом аяте говорится о том, что они платят закат, то есть они жертвуют своим имуществом. Одним из качеств строителей мечети является то, что они жертвуют своим имуществом ради распространения религии. Они также выполняют свои обязанности перед людьми, будучи связанными с человеческим родом. Все это делается для того, чтобы в наших сердцах появился страх перед Всевышним Аллахом, и в результате мы прилагали как можно больше усилий для обретения Его довольства. Всевышний Аллах причислил таких людей к наставленным. Одним словом, нам необходимо возносить мольбы и стараться соответствовать этим условиям. Все мы, как новообращенные, так и урожденные мусульмане Ахмади, должны как можно больше поклоняться Всевышнему Аллаху. Эта обязанность больше всего налагается на тех, кто является урожденным мусульманином Ахмади, и на тех, кто совершил переселение из Пакистана. Они должны показывать пример новообращенным мусульманам Ахмади. Мы должны молиться следующими словами: «О Аллах, даруй нам возможность оживить эту мечеть, поступая согласно Твоему повелению. О Аллах, причисли нас к своим наставленным людям. Не делай из нас тех, кто по причине своих изъянов и недостатков не поступает согласно Твоему повелению, тех, кто разрушает свой нынешний и будущий мир. Смилуйся над нами и убереги нас от заблуждения. Веди нас прямым путем, всегда очищай и делай добрыми наши намерения.
сделай нас из тех, кто всегда выполняет свои обязанности по отношению к Тебе, и дари нас возможностью распространять здесь благовестие Твоей религии. Пусть строительство этой мечети станет средством для проповедования ислама, согласно словам Хазрата Обетованного Мессии миру. Смилуйся над нами и сделай нас наследниками слов своего любимого пророка Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, который сказал: «Для того, кто построит мечеть ради Всевышнего Аллаха, он построит дом в раю. Всегда будь милостлив к нам, делая из нас истинных верующих». Одним словом, чтобы соответствовать всем этим условиям, каждому мусульманину Ахмади прежде всего необходимо быть внимательным к своим молитвам. Регулярно ли он совершает свои пятикратные молитвы? Совершает ли он коллективные молитвы? Только строительство мечети будет недостаточно. Для обретения дома в раю будет недостаточно лишь построить мечеть. Для этого необходима не только вера, но и совершение практических дел. Для этого необходимо выполнять повеления Всевышнего Аллаха. Мы также должны выполнять обязанности своего членства в общине Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Мусульмане ежегодно строят тысячи мечетей, но они распространяют в них лишь раскольнические идеи. В них они говорят только об интересах своего течения и не говорят о страхе перед Всевышним Аллахом и соблюдении прав Божьих творений. Так называемые богословы создают различные нововведения, которые не имеют никакой связи с сунной посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Строительство таких мечетей не введет в рай, согласно повелению Всевышнего Аллаха и учению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Выполнять обязанности по отношению к мечети и делать это средством для вхождения в рай, обретя в нем обитель, это очень большая обязанность. И каждый мусульманин Ахмади должен осознать и стараться выполнять эту обязанность. В настоящую эпоху искренний и преданный слуга посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть Хазрат Обетованный Мессия и Махди, мир ему, разъяснил нам, как стать истинным мусульманином, как совершать богослужения, как выполнять свои обязанности по отношению к мечети и как выполнять свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху. Нам необходимо глубоко осознать все это и поступать согласно этому. И только в этом случае мы сможем сказать, что мы поистине верим в Аллаха и в судный день. И мы выстаиваем свои молитвы только ради обретения Его довольства. И жертвуем своим имуществом ради выполнения своих обязанностей перед Божьими творениями. Мы боимся только Всевышнего Аллаха, поскольку в наших сердцах есть любовь к Нему. Мы не боимся ничего мирского, поскольку мы не имеем к мирскому такой любви,
какую мы имеем ко Всевышнему Аллаху. Мы жертвуем своими мирскими интересами ради своей веры и религии. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, наставлял нас становиться истинными мусульманами Ахмади и истинными слугами Всевышнего Аллаха. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые из его изречений. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: Всевышний Аллах не даровал людям все способности, то есть руки, ноги, глаза, язык и другие органы, для того, чтобы их разрушить. Развитие способностей заключается в их исправлении и правильном использовании. Учение ислама не заключается в вырывании своих глаз и разрушении интимных способностей мужчины. Напротив, учение ислама заключается в их правильном использовании и очищении души. Как об этом изрекается: «Воистину преуспели верующие». Всевышний Аллах, обрисовав облик верующего, далее говорит о том, каким будет результат этого. Эти те, которые следуют наставлению от владыки своего, и это они преуспевающие. То есть, те люди, которые поступают богобоязненно и веруют в невидимое. Те, кто восстанавливает свою утраченную молитву и расходует из того, чем его наделил Всевышний Аллах. Те, кто, несмотря на опасность для своей души, страстно верует в предыдущие и нынешние книги Бога. Эти люди в итоге достигают совершенной убежденности. Это те люди, которые находятся на пороге обретения наставления. Они находятся на том пути, который поведет их вперед к успеху. Словом, это те люди, которые обрели успех и которые обязательно достигнут своих целей. Они уже обрели спасение от всех опасностей на этом пути. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, сказал: «Поэтому сначала Всевышний Аллах, удостоив нас учением о богобоязненности, даровал нам книгу, в которой содержится наставление о богобоязненности. Так что нашей общине следует проявлять большее беспокойство об уровне своей богобоязненности, чем о мирском». Каким образом человек может узнать о своей богобоязненности и кто является богобоязненным? Относительно этого Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Из Писания Бога мы узнаем, что богобоязненными являются те, кто ходят со смирением и с кротостью, то есть с мягкостью и скромностью. Те, кто не ведет разговоров высокомерным тоном. Они говорят с людьми так, как младший разговаривает со старшим. В любом случае мы должны делать те вещи, от которых зависит наше спасение. Всевышний Аллах не нуждается в ком-либо. Он желает проявления особой богобоязненности, и тот, кто проявляет ее, обретает наивысшую степень достоинства. Никто, ни Хазрат Ибрагим, мир ему, ни святой посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не обрели уважения по наследству. Хотя мы верим в то, что отец святого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абдулла, не предавал Богу сотоварищей, однако он не пророчествовал о своем сыне. Это была милость Всевышнего Аллаха,
которая была дарована ему по причине его правдивой натуры. Это и стало причиной милости Бога. Хазрат Ибрагим, мир ему, считающийся отцом всех пророков, по причине своей правдивости и богобоязненности не пожалел принести в жертву даже своего сына, и он сам был брошен в огонь. Посмотрите на правдивость святого посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, как он противостоял всевозможным порочным вещам. Он подвергался разным мучениям и трудностям, однако не обращал на это никакого внимания. Это и было его правдивостью и преданностью, посредством которой он обрел милость Бога. Поэтому Всевышний Аллах изрек: «Воистину, Аллах и ангелы Его благословляют пророка. О вы, те, которые уверовали, призывайте благословение Аллаха на него и приветствуйте его приветствием мира». Нам было повелено читать Дуруд Шариф, призывать благословение на святого посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха, если мы желаем принятия нашей молитвы. Молитва, совершенная без дуруда, не доходит до небес, и человек не обретает успеха. Для того, чтобы улучшить уровень своего богослужения и обрести приближение к Богу, необходимо читать Дуруд Шариф. Произнося дуруд, человек ставит перед собой пример посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и уровень его богослужения. Наставляя свою умму, он говорил: «Молитва является прохладой моих глаз». Относительно выполнения обязанностей по отношению к Божьим творениям, он установил такие примеры, найти которые теперь невозможно. Он никогда не думал о себе. Какое бы большое богатство ему ни доставалось, он сразу же раздавал его. Он никогда не отпускал просящих с пустыми руками. Он всегда был готов служить творениям Бога. Одним словом, произносящий дуруд посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ставит его перед собой в качестве примера, и затем он будет стараться следовать его примеру. Если это будет так, то Всевышний Аллах, благодаря нашей любви к Его возлюбленному и благодаря нашему дуруду, примет наши мольбы. И тогда, обретя приближение ко Всевышнему Аллаху, мы проявим пример смиренности и кротости и войдем в число тех, кто поступает богобоязненно и преуспевает. Во месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Помните, что если мы будем только говорить, то мы не обретем никакой пользы, в то время как для победы необходима богобоязненность. Так что если вы желаете одержать победу, становитесь богобоязненными». Истинная богобоязненность дарует знания о Боге и делает человека поступающим согласно Его повелениям. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о сути молитвы и о том, что такое молитва, сказал: «Есть много таких людей, которые на словах признают существование Всевышнего Аллаха, но если заглянуть в их сердца, то выяснится, что в них присутствует атеизм. Потому что, когда они погружены в мирские дела, они полностью забывают о гневе и величии Всевышнего Аллаха. Поэтому очень необходимо, чтобы вы, о люди, попросили у Всевышнего Аллаха
его глубокого понимания. Без этого никоим образом не будет обретена совершенная убежденность. Она будет обретена только тогда, когда станет ясно, что в разрыве связи со Всевышним Аллахом содержится смерть. Если с одной стороны вы возносите мольбу для защиты от греха, то с другой стороны не прекращайте совершать практических дел. Не принимайте участие и оставьте такие собрания и мероприятия, на которых есть побуждение к греху. Каждый из нас способен следить за собой и за тем, какое общество он посещает, что он смотрит по телевидению и какие вещи вызывают в нем склонность к греху. Такому человеку следует решительно избавиться от этого. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрекает: «Да будет известно, что человек не может избавиться от тех бед, которые происходят с ним согласно предопределению и решению Всевышнего Аллаха до тех пор, пока его не будет сопровождать помощь Всевышнего Аллаха». Существует указание относительно молитвы, которую необходимо совершать 5 раз в день. Но она не будет истинной молитвой, если она не будет освобождена от прихоти собственной души и мыслей. Молитва – это не удары лбом о землю и не следование традиции. Молитва должна очищаться всем сердцем. Душа должна растаять в молитве и припасть к порогу Всевышнего Аллаха по причине своей богобоязненности. Приложите все свои силы, чтобы рыдать в молитве. Человек должен молиться с рыданиями. Он должен удалить грех и дерзость своей души. И такая молитва является благословением. Если человек станет проявлять стойкость в такой молитве, то он увидит, как однажды свет проникнет прямо в его сердце. И он узнает, как уменьшилась дерзость его души, подстрекающей ко злу. Подобно тому, как ядовитая змея обладает смертоносным ядом, так же и состояние души, подстрекающей ко злу, содержит в себе смертоносный яд. Исцеление от этого находится у того, кто создал его. То есть только у Аллаха есть исцеление от этого. Необходимо просить милости Всевышнего Аллаха, чтобы уберечься от грехов и душевного зла. В одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о важности намаза, сказал, что намаз является сердцевиной богослужения. Без намаза мы не можем выполнять обязанности богослужения. Поэтому мы должны помнить, что без совершения намаза и без следования способам его совершения, которым мы научены Аллахом, мы не сможем выполнять обязанности богослужения. Для совершения намаза есть некоторые условия, которые мы должны выполнять. При совершении намаза мы должны стоять перед Богом, проявляя полную покорность. Мы должны смиренно и с полным погружением в молитву просить Его о милости. В этой связи Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Однажды у меня возникла мысль, какая существует разница между молитвой и мольбой. В хадисе изрекается: намаз – это мольба. Также изрекается, что намаз – это сердцевина богослужения. Нельзя назвать молитвой то, когда человек молится ради обретения мирской выгоды. Молитва – это то, когда человек желает встречи с Богом. Когда он, стоя перед Всевышним Аллахом, со смирением и покорностью молится о Его довольстве.
Истинная мольба заключается в развитии связи между человеком и Богом. Такая мольба становится причиной обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. И она удаляет человека от всего суетного. В первую очередь человек должен молиться только ради обретения довольства Всевышнего Аллаха. И только после этого человеку разрешается молиться об удовлетворении своих мирских нужд. Это разрешается по той причине, что иногда мирские трудности являются препятствием для совершения религиозных дел. И особенно, когда человек находится на стадии своей незрелости, мирские трудности становятся для него причиной преткновения. Слово «молитва» означает горение, подобное огню. Именно такое горение должно быть создано в молитве. Молитва – это когда человек создает в себе состояние, подобное смерти. Одним словом, это и есть та истинная молитва, которую мы должны стараться обрести. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью совершать такую молитву. Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Помните, если вы притязаете на веру, то вам необходимо совершать намаз». Некоторые люди совершают только 3 или 4 намаза, вместо обязательного 5-кратного ежедневного намаза. И их притязания на веру являются неистинными. Затем Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Поскольку намаз является корнем веры, дерево, которое не имеет корней, является шатким, и даже незначительный ветер может повалить его на землю». Еще в одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Как после продолжительной жары на небе появляются тучи и наступает время дождей, так же и мольбы человека создают пыл веры, который лежит в основе совершения им благих деяний». Молитва – это то, когда человек с полной покорностью стоит перед Всевышним Аллахом, проявляя смиренность и трепет. Если человек проявляет пренебрежение в отношении Аллаха, то есть Всевышний Аллах самодостаточен и ни в ком не нуждается. Каждый народ существовал до тех пор, пока его внимание было обращено ко Всевышнему Аллаху. Молитва является корнем веры. Некоторые невежественные люди говорят о том, что Бог не нуждается в наших молитвах. О невежественные люди! Бог не нуждается в вас, но вы нуждаетесь в обращении к Нему. Посредством обращения к Богу будут исправлены все неисправленные деяния. Молитва удаляет 1000 ошибок. Молитва является средством обретения приближения ко Всевышнему Аллаху. Приближение ко Всевышнему Аллаху не обретается лишь посредством молитвы. Только лишь посредством молитвы не исправляются ошибки и неправильные деяния. Для этого необходимо посещать мечеть с добрыми намерениями. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно тех, кто посещает мечеть и сидя ждет начала намаза, сказал, что нахождение в мечети, ожидание намаза и поминание Аллаха тоже является погружением в молитву. Ангелы оказывают свои милости такому человеку и молятся за него со словами: «О Аллах, помилуй его, прости его и прими его покаяние». Одним словом, это великая награда для тех, кто совершает намаз в мечети. Они получают награду не только за совершение намаза, но и за его ожидание. Ангелы молятся за него. Одним словом, именно с таким волнением и трепетом мы должны стараться выполнять свои обязанности богослужения такому милосердному Богу. Нам следует стараться 5 раз в день оживлять мечеть своими искренними молитвами. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, рассказывая о желании Всевышнего Аллаха создать единую общину, изрек:
Всевышний Аллах желает, чтобы все люди уподобились одному единому человеку. Это и называется абсолютным единством. В этом абсолютном единстве все люди уподобляются одному единому человеку. Религия тоже желает, чтобы все люди были едины, подобно бусам на четках. Коллективные молитвы также совершаются ради единства, чтобы все молящиеся уподобились одному единому молящемуся человеку. Повеление стоять в молитве в одном ряду означает то, чтобы обладающий меньшим светом обретал его от стоящего рядом человека, обладающим большим светом. Таким образом, он обретет силу. Более того, хадж, паломничество, совершается ради этого единства. Ради создания такого единства Всевышний Аллах повелел сначала жителям каждого квартала 5 раз в день совершать коллективную молитву в мечети своих кварталов, чтобы они общались друг с другом и смогли удалить слабость своего света, чтобы при знакомстве друг с другом между ними возникла любовь. Знакомство – это очень хорошая вещь, поскольку посредством него возникает любовь, являющаяся основой единства. Знакомый противник лучше незнакомого друга, поскольку когда человек встречается со своим противником за границей, посредством знакомства между ними возникает любовь. Это происходит по той причине, что они покинули злопамятную землю, и их гнев, бывший временным, удалился от них. Между ними осталось только доброе знакомство. Второе повеление Всевышнего Аллаха гласит о том, чтобы люди собирались для молитвы в соборной мечети, поскольку людям, живущим в городе, собираться каждый день будет трудно. Поэтому Всевышний Аллах повелел, чтобы все люди города собирались 1 раз в неделю, знакомились и создавали единство между собой. Если мечеть находится далеко, то сейчас у многих людей есть свой транспорт, и для них не составит труда ежедневно посещать мечеть. И они смогут посещать мечеть, если у них будет такое намерение. Если они живут еще дальше, то они как минимум раз в неделю должны посещать мечеть для совершения коллективной молитвы. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: в итоге все они когда-нибудь обретут единство. Затем он предложил, чтобы все люди из города и его окрестностей совершали вместе 2 праздничные молитвы 2 раза в год, чтобы их знакомство и любовь перешла в степень абсолютного единства всех людей. После этого Всевышний Аллах, для того, чтобы объединить людей всего мира, назначил время хаджа, паломничества, для сбора всех людей на площади в Мекке. И Всевышний Аллах пожелал, чтобы посредством этого между людьми возникла любовь и примирение. Однако очень жаль, что наши противники не знают, до какой степени прочна философия ислама. Противники не знают об истинной цели совершения 5-кратной молитвы и праздничных молитв. Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: иногда человек ослушивается повелений правителей мира. Однако невозможно ослушаться повелений, исходящих от Всевышнего Аллаха, поскольку трудно найти такого мусульманина, который не совершает праздничных молитв. Одним словом, все эти совместные молитвы приносят такую пользу, что свет одного человека проникает в другого человека и вселяет в него силу. Когда люди собираются вместе, они оказывают влияние друг на друга. Относительно совершающих только праздничные молитвы 1 раз в год было сказано, что это те, кто имеет слабую веру. Истинная же вера заключается в 5-кратном посещении мечети для совершения коллективной молитвы. Теперь Всевышний Аллах одарил вас мечетью, и вы должны показать пример такого единства. Вы имеете все транспортные удобства для того, чтобы собираться в мечети для совершения коллективных молитв. Оживляйте же мечеть своими молитвами, пользуясь этими благами Всевышнего Аллаха. И в результате этого Всевышний Аллах смилуется над вами, и, как уже было сказано, ангелы будут молиться за тех, кто совершает 5-кратную молитву в мечети.
И что касается коллективной молитвы, то награда за нее будет в 27 раз больше. Одним словом, если мы не оценим этой милости Всевышнего Аллаха, то это будет несчастьем. Каждый мусульманин Ахмади должен задуматься над этим и проявлять усердие для оживления мечети. В одном месте Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «О вы, те, кто причисляют себя к моей общине! На небе вы будете причислены к моей общине тогда, когда действительно пойдете по стопам праведности. Итак, соблюдайте свою пятикратную молитву с таким страхом и самоотдачей, словно видите Всевышнего Аллаха. Поститесь честно ради Аллаха. Пусть тот, кто имеет возможность выплачивать закат, выплачивает его. Пусть тот, на кого ложится обязанность совершать хадж, и к этому нет никаких препятствий, совершит его. Творите добрые дела в их наилучшем виде и отдалитесь от плохого, возненавидев его. Истинно помни, ни одно деяние, которое лишено богобоязненности, не может дойти до Бога. Богобоязненность – корень любого доброго дела, и дело, в котором будет отсутствовать этот корень, не будет также являться и делом. Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, также изрек: «Если вы когда-либо попадете в беду, то вы сами будете в этом виноваты, а не враги ваши. Если на этой земле вы потеряете всю честь, Бог одарит вас вечной честью в раю, поэтому не покидайте его». Далее Хазрат Обетованный Мессия, мир ему, изрек: «Вы последний народ Аллаха, соревнуйтесь в добре, пока оно не достигнет наивысшего совершенства. Любой из вас, кто предается праздности и пребывает ленивым, будет отторгнут от общины, подобно тому, как выбрасывается грязная вещь, вызывающая дурноту. Он выйдет из жизни с сокрушением в сердце, и он не будет в силах нанести Господу ущерба. Народ мой, виждь и внемли. С великой радостью я благовествую вам, что ваш Господь воистину существует. Несмотря на то, что все люди – Его создания, Он избирает лишь тех, кто избирает Его. Он сам приходит к тому, кто идет к Нему. Он наделяет почетом тех, кто чествует Его». Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность умножить свою веру, понимая эти слова, содержащие в себе боль. Пусть Всевышний Аллах одарит нас возможностью выполнить наши обязанности богослужения. Пусть Всевышний Аллах одарит нас живой связью с Ним. Пусть будет так, чтобы мы всегда оживляли эту мечеть. Теперь я хочу представить вашему вниманию некоторую информацию об этой мечети. По милости Всевышнего Аллаха, несколько лет назад стали предприниматься усилия по строительству этой мечети. Сначала Всевышний Аллах подарил нам участок земли площадью в 2640 квадратных метров. На этом участке было расположено трехэтажное здание, в котором был один зал и 15 комнат. В то время для покупки этого здания и участка земли община Франции взяла в долг средства из центра. Согласно отчету Амира общины Франции, они уже почти оплатили весь долг, за исключением 50 тысяч евро. Сначала у местной администрации были кое-какие возражения, но они были удалены посредством частых собраний и встреч. Затем совместно с мэрией города был составлен проект мечети, который тоже был одобрен по милости Всевышнего Аллаха. Предполагалось, что на осуществление этого проекта потребуется сумма в размере 1 000 000 евро. Молодежная организация Ахмадийской мусульманской общины Франции обещала взять на себя все обязанности по сбору денежных средств. Но по милости Всевышнего Аллаха строительство мечети было завершено за 530 тысяч евро. На данный момент организация Худамуль Ахмадия уже заплатила 350 тысяч евро. Остальную сумму дала община. Худамуль Ахмадия обещает оплатить и эту сумму. Иншаллах, они доплатят и эту сумму. Но почему остальная часть общины должна лишать себя такой награды? Эта мечеть уже построена, и члены организации Ансаруллах, членов общины от 40 лет и старше, и Ладжна Ималия, женской организации,
должны взять на себя ответственность построить еще одну мечеть в течение следующих 3 лет. Для строительства этой мечети был создан комитет. Членами этого комитета являлись Аслам Дар Сахиб, Шахбаз Сахиб, Мухаммад Асим Сахиб и Мансур Сахиб. Они много трудились. Пусть Всевышний Аллах вознаградит их за это. Согласно расчетам местной администрации, в этой мечети могут свободно совершать намаз 250 человек. Здесь также есть парковка на 50 автомобилей, а также крытая стоянка. В случае необходимости в этом месте могут совершать молитву еще 125 человек. Здесь также находится офис общины и офис организации Ла Ималия. Здесь также расположена библиотека для женщин и мужчин. Здесь есть достаточное количество туалетов и мест для омовения. Прежнее здание из 15 комнат также было отреставрировано, и теперь они используются своему назначению. Эта мечеть находится в 15 километрах от города Страсбург. Это не такое уж большое расстояние, чтобы люди не могли добраться до этого места. Они могут с легкостью добраться до этой мечети. Залы мечети и другие залы занимают площадь 303 квадратных метра. Также здесь построен дом для миссионера и 4 дополнительные комнаты для гостей. Для строительства минарета разрешение не было получено, но было разрешено установить купол с правой стороны мечети высотой 8 метров. Это тоже выглядит очень красиво и является частью мечети. Внутри мечети есть михраб, в общем, есть почти все, что необходимо. Внутри мечети написаны имена Аллаха. Пусть Всевышний Аллах благословит эту мечеть в каждом ее аспекте. Пусть Всевышний Аллах благословит жизнь и имущество членов организации Худамуль Ахмадия за те пожертвования, которые они принесли для строительства этой мечети. Для строительства мечети недостаточно лишь материальные жертвы, напротив, да будет так, чтобы Всевышний Аллах даровал возможность понять дух оживления мечети. Пусть Всевышний Аллах увеличит уровень богослужения членов организации Худамуль Ахмадия и всех остальных членов общины. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر